Kare mi serencë da costim që pasote më ke mar Dartmouthrow me që delegurëthej sa foret passem Po nga gest fractionr balta le Lake punish tesha Kare më diala me denah po të esheni k rezim e misfired

920, 500... не, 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 это молоко, наверное, 900, 500. Не-не-не, это малокалиберная. Ну да. 5,6 калибр маленький. Это все от деда осталось. Документы есть, есть, есть Нет. У меня нету на них документов. Да. Смотрите, сбегаем. Смотрите, сбегаем. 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 Сбегаем.

Сегодня в 12 часов 18 минут на спецлинию 102 поступило сообщение, что в одном из многоквартирных домов в Малиновском районе города Одессы произошел взрыв, в результате которого погиб 16-летний подросток, а два его приятеля получили осколочное ранение. На место происшествия выехали сотрудники Мельницкого отдела полиции, специалисты взрывотехники и представители Одесской прокуратуры номер два. Предварительно на месте происшествия было установлено, что в руках у подростка взорвалась граната F1. Правоохранители сразу же стали устанавливать э, причину, по которой граната оказалась в руках у детей. В квартире подростка, который подарил погибшему гранату, был проведен осмотр. В результате осмотра в квартире были обнаружены и изъяты 30 патронов к автомату Калашникова. Кроме того, был проведен осмотр гаража, принадлежащего этой семье. В результате осмотра были выявлены и изъяты 4 гранаты F1, 3 гранаты РГД5, тротиловая шашка весом 400 грамм и другие взрывчатые вещества. Досудебное расследование продолжается.